Друзья, всем огромный привет! Сегодня, друзья, у нас грибная охота. Буквально вчера мы с женой вернулись из Питера, и я наткнулся на такую ситуацию, что люди собирают рыжики в лесу. Откладывать я в долгий ящик это не стал, и сегодня с утра пораньше, вот сейчас 7 часов утра, мы поехали с мамой вдвоем сегодня. Она ушла туда по тому краю сосняка. Поехали пособирать рыжиков. Только зашли с трассы. Мы на машине по трассе. Только сошли с трассы. И я вот уже наткнулся вот на таких. Вот таких вот. Смотрите, ребята, маленьких красавчиков. Рыжики. Рыжики вообще не червивые. Прекраснейшие на срезе. Вообще отличные грибы. Десяток я уже срезал. И потом уже включил камеру. Вот рядышком тут еще вот такой вот меленький. Так что, друзья, Питер Питером, а Родина щедро кормит нас грибами, ягодами и другой вкусняшкой. Пока рыжики пошли, много нам не надо. Взял вот якан, если якан этот насобираю полный, вот так вот полакомиться. На заготовку мы их тоже не собираем, так что вот ведерко за глаза. А когда получается, сегодня у нас среда, так, а на выходных мы, наверное, с папой, сейчас он вышел на работу, я еще в отпуске, мы с папой рванем, ребята, на рыбалку. Так что все интересное впереди. Про Питер, да, ребят, я материала наснимал много, но так как канал у нас не про то, как мы в Питере живем, а про то, как мы живем в этой местности. И много наснимано у меня материала. И я, друзья, периодически буду ролик про Питер выкладывать. Кому интересно, дайте мне движуху на канале, что вам это интересно, что про Питер ролик выкладываю. И я буду туда потихоньку выкладывать, не спеша ролики. Ну а пока мы с мамой ходим, собираем рыжики. Все, друзья, погнали дальше. Вот она, плохой. Жалко, но плохой. Вот, друзья, собираем рыжики, попадает вот такая красота. Это маслята, не менее вкусный гриб. Смотрите, отличные грибы. Они сейчас тоже только вышли в самом соку. Ой, просто чудесные грибочки. Мелкий вот уже устал. Так что собираем. Пришли за рыжиками, а собираем все, что попадет. Поехали дальше.
Друзья, ну что, рыжиков не так много. И очень сильно не маскируется. Видите, вот как им приходится. Вот так вот. Вот тут 3 штучки сидит, видите? 3 рыжика. Так. Идем дальше. Вот, видите, как они маскируются. Сломал уже шапку. Вот. Прямо у кана. Я тут рядом сидел и не обнаружил. В сторону отошел. Смотрю, вот сидят. Вот, вот целая семья под травкой. Смотрите, ребята, да что, хитрые грибочки. 3-й раз по одному месту иду. Прошел, вроде нет. Хлоп, вот так вот отодвинул. И смотрите, мелочь какая. Самая, которая нужна, мелочь. Вот она здесь. Вот, смотрите, вот. Вот. Потом вот. Вот. И дальше и все. И вот пошло. Вот такая мелочь. Прибывают в кане. Мама уже 2-ю корзинку взяла. 1-я полная. Грибная охота продолжается. Правда, друзья, засеверало. Ветер очень холодный стал. С утра вроде солнце светило, как-то еще не так казалось. А сейчас прям руки вот застыли. Сходили в машину, погрелись и снова собираем. Сейчас тетерев отсюда вот улетел, спугнул меня, гаденыш. Вот так, ну что, продолжаем собирать. Ну что, ребята, с рыжиками пошли. Смотрите. Ой, не могу его вырвать. Какая красота. Смотрите, какой белый. Как его загнуло. Вот такой красавчик. А рядом вот братишка у него поменьше. Смотрите, какая красота, ребята. Ой, ляльки. Вот так вот. Друзья, вот она, лесное разнообразие осеннего стола. Смотрите, вот такие вот осенние пята. Просто роскошно, шикарные. Смотрите, без единой червоточинки. О, друзья. Вкусное осеннее блюдо. Маринованные, жареные, грибовницы. Да хоть какие. Божественный вкус. Просто чудесные грибы. Когда они есть, вот за ними люди едут, набирают по 2, по 3 ведра. У нас 2 года назад мы еще не занимались камерой, мы с папой у Киселей, где ночевали весной 3 дня. Вот там мы набрали-то 3 ведра этих прекрасных грибов. Вот не знаю, стоит ли ехать за ними снова. Если они пошли, то там по-любому есть грибница хорошая, значит там есть грибы. Ну что, ребят, все, едем дальше.
красота, ребята. Редко попадется вот такой вот, о, чистейший рыжик. Друзья, в основном все еще мелочь, вот чуть побольше ногтя большого пальца. За рыжиками, я думаю, что дня через 2, через 3 ехать будет самое оно. Так как рыжик еще очень маленький, вообще приходится копать из-под земли, из-под самой. Найдешь, вот где-то кто-то человек срезал, допустим, большой там рыжик, средний. А рядышком смотришь, вот тут маленький, тут маленький, тут маленький. И прибывает очень мало. Вот такие вот в основном. Все, вот такие вот, смотрите. Рыжики. И вот они. Сейчас вот под елочкой побольше нашел. А вот тут вот все, вот такая же мелочь. О, какая, ребят, красота. Изумительные рыжики. Но они, друзья, маловаты. Будут вот через 2-3 дня. Монета копеечная. Будут через 2-3 дня вообще абсолютно отличные рыжики по форме и по размеру. Но единственное, что солнце вот сегодня было, может завтра обещает солнце, могут быть уже черви. Они могут быть и большие, а уже взять ничего. А сейчас они маленькие, буквально из земли только поднялись, и они без червей. Ой, какая красота. Любо-дорого собирать такие грибочки. Мама, ты что? Я думал, ты ушла туда. Я вернулась уже. А, что ты пособирала? Ну, пособирала. Пособирал? Я вот тут семейку опять нашел маленьких. Ну что, друзья, пишем дальше. Я говорю, что через 2-3 дня будет само то. Мелковато они еще. Да. Ну вот. Через пару дней можно будет снова ехать, проверять эти места. И по-любому. Ой, вылезать я уж не буду. Черви так черви. Ах, красота. Очень много даже еще вот буквально зарождышей прям. Вот они. Да. Много, да? Ну, не видно, если один попадется, когда начинаешь смотреть, а так Да. вообще не видно. Что, трава какая-то? Трава большая, они в самую траву лезут. И большие вот уже поднимать из травы вообще невозможно. Они ломаются, крошатся. Ой, чудесные грибочки. Ну вот, друзья, с полными тарами. Но у меня вот тряслась почти полная была. И там еще ведерко полное. О, ну что, друзья, отлично сходили, отлично прогулялись. Главное, что результат есть. Подышали. Ну, правда, прохладненько сейчас, я как и сказал, стало. Сейчас вроде еще похолоднее стало. Наверное, около 5 градусов, наверное, не больше. Но грибы растут, и черт с ним. Видите, коленки все сырые. Стоял практически на коленках. Мелочь. Дня через 3, через 4, вот через недельку надо вот снова проверять это место. И я думаю, уже можно поднабрать, покрупнее они будут. И побольше можно набрать. Но я не знаю, друзья, почему. Вроде такая холодина стоит, а червей много. Я вот, что мы с мамой набрали, наверное, только треть того, что попалось в общем. Мы очень много выкинули. Ну, черви, нечего брать. Брали только хорошие. И вот у нас получилось, ну, тут поменьше, там 2 ведра, получилось, ну, 3 ведра практически. Ну что, друзья, вот такой был ролик. Кому интересно, пальчик вверх. А следующий ролик, наверное, мы уже встретимся с папой на рыбалке. А может, за грибами поедем. Не решили. Ну что, друзья, все равно что-нибудь будет интересное. Подписывайтесь на канал. Впереди только интересно.
До скорой встречи, друзья. Встретимся на канале.